Международный инклюзивный социальный проект «Мы есть» приглашает вас принять участие в творческом конкурсе. Подробнее о нем расскажет член Союза писателей Беларуси Лидия Пискун. Здравствуйте, дорогие дети, а также их родители. Меня зовут Пискун Лидия Григорьевна, член Союза писателей Республики Беларусь. Рада приветствовать вас на канале проекта «Мы есть. Сказки у камина». Родилась я в 1959 году на Кубани, в солнечном Краснодарском крае, юга России. Окончила Ленинградский технологический институт и с 1981 года проживаю в Республике Беларусь, в славном древнем городе Полоцке. Работаю в городском дворце культуры руководителем Народного клуба «Ветеран». Занимаюсь литературной деятельностью, пишу рассказы, художественно-документальные повести, но особым видом деятельности являются сказки для детей, которые я пишу под псевдонимом Шали Лисичка. Вы, наверное, уже слышали некоторые из них в проекте «Мы есть. Сказки у камина». Это сказки «Орешек белки», «Свой хлеб», «Дары феи». Сказки написаны с применением раёшного стиха. Это очень древний, народный вид стихосложения, который использовался в театрализованных, передвижных театрах-балаганах. Дорогие дети, совместно с проектом «Мы есть. Сказки у камина» предлагаю вам поучаствовать в тематическом конкурсе детского рисунка по сюжетам этих сказок. Рисунки победителей будут бесплатно размещены в книгу «Сказки-раскраски» Лидии Пискун, псевдоним Шали Лисичка. Желаю вам творческих успехов и победы в конкурсе. Свои творческие работы, а также заполненные родителями или иными законными представителями заявки на участие в конкурсе присылайте на наш электронный адрес. Форма заявки в описании под этим роликом. Все 3 сказки Лидии Пискун размещены на нашем канале в плейлисте «Сказки у камина». Ссылки также в описании под этим роликом. Редакционной комиссией будет отобрано 16 лучших работ. Конкурс продлится до 1 августа 2022 года. Желаю всем вдохновения и, конечно же, победы!